Всем большой привет и добро пожаловать на мой канал. В этом видео-мастер-классе мы свяжем пинетки-мокасины на размер 9,5 сантиметров. Эти пинетки я сделала с люверсами. Если у вас нету люверсов, ничего страшного, можно сделать и без них. Итак, поехали. Подошву для пинеток я уже связала. Сейчас я не буду показывать, как вязать такую подошву. У меня есть отдельное видео на канале, вы можете посмотреть. Единственное здесь отличие, на мыске я делала 6 прибавлений, а не 7, как в том видео. И сейчас я вам покажу просто схему этой подошвы. Делайте скриншот, либо ставьте на паузу видео. Итак, связали подошву. Далее будем вязать подъем от подошвы к основанию. Вязать крючком я буду 2 миллиметра. Набираем 2 воздушные петли подъема и дальше мы будем вязать столбики без накида за одну дальнюю стенку петли. Вяжем не за всю полностью петлю, а только за одну дальнюю ее стеночку. Если вы смотрели все мои предыдущие, ну не все, хоть одно, предыдущие мастер-классы, то я практически во всех пинетках делаю вот такой подъем от подошвы к основанию. За одну только дальнюю стенку петли. И так мы будем вязать только первый ряд. Вот видите, что получается у нас? За одну дальнюю стенку. И давайте первый ряд провяжем самостоятельно. Встретимся с вами, когда провяжем до конца ряда. Итак, первый ряд я связала, сделала соединительный столбик во вторую воздушную петлю подъема. Далее мы будем вязать второй ряд. Набираем 2 воздушные петли подъема. И дальше уже в каждую петлю вяжем столбики без накида. Здесь уже мы дальше будем вязать полностью за всю петлю. И давайте провяжем второй ряд до конца ряда самостоятельно и потом наберем 2 воздушные петли подъема и свяжем самостоятельно еще третий ряд также столбиками без накида. И потом мы уже с вами встретимся. Всего у нас должно получиться 3 ряда столбиками без накида. Итак, 3 ряда столбиками без накида я провязала и уже отрезала нить. Дальше мы будем вязать с вами мыс пинетки. Для этого нам нужно найти серединку. Находим ровно середину, чтобы потом у нас мыс, когда мы уже довяжем до конца, никуда не косил, ни вправо, ни влево, чтобы он был ровный. Потому что если вы там на одну петлю возьмете больше либо меньше в одну, либо в другую сторону, то у вас уже мыс будет неровный. И дальше от серединки отсчитываем 5 петель. И в пятую мы заводим крючок. Также здесь мы будем вязать не за всю петлю, а только за одну дальнюю стенку. Получается, на мыс у нас уходит 10 петель. 5 в одну и 5 в другую сторону. На вязание мыса я взяла уже ниточку другого цвета. Это у меня розовый. Протягиваем нить. Делаем одну воздушную петлю. И дальше мы продолжаем вязать столбики без накида. Получается, еще нам нужно провязать 9 столбиков без накида за дальнюю стенку петли. Кончик нити, который у нас остался, мы прячем по ходу вязания. Итак, вяжем 9 столбиков без накида. Итак, 9 столбиков мы провязали. Далее разворачиваем вязание и будем вязать второй ряд. Второй ряд мы будем начинать вязать не с первой петли, а со второй. Не с вот этой петельки, а со второй. И у нас во втором ряду получится 8 столбиков без накида.
и последний 8 столбик без накида, провязали. Далее мы будем делать 2 соединительных столбика, тоже только за одну дальнюю стенку петли. Точнее, здесь эта петля будет у нас ближе к изнаночной стороне. Вот она. Заводим крючок, делаем соединительный столбик. Крючок я завожу с лицевой на изнаночную сторону. Итак, 2 соединительных столбика мы сделали. Дальше мы будем начинать вязать с той петли, где мы делали первый соединительный столбик. Вот она. Вяжем также столбики без накида. В третьем ряду у нас получится 9 столбиков без накида. Итак, провязали. Дальше мы тоже будем делать 2 соединительных столбика за дальнюю стенку петли. Делаем 1 и 2. Провязали. Разворачиваем вязание и будем вязать 4 ряд. В 4 ряду мы также начинаем вязать с той петли, где мы делали первый соединительный столбик. Вяжем также столбики без накида. В 4 ряду у нас получится 10 столбиков без накида. И если кому-то кажется, что я показываю либо быстро, либо еще как-то медленно, может, для кого-то, в YouTube есть такая функция, можно либо замедлять, либо ускорять видео, поэтому пользуйтесь. Итак, довязали мы до конца 4 ряд. Далее делаем также 2 соединительных столбика. 1 и 2 в следующую петлю. Провязали. Дальше будем вязать 5 ряд. В 5 ряду у нас получится 11 столбиков без накида. И давайте провяжем самостоятельно до 7 ряда включительно. В 7 ряду у нас уже получится 13 столбиков без накида. Повторяем ряды, как мы и вязали. В конце каждого ряда делаем 2 соединительных столбика. Провязали и делаем 2 соединительных столбика. Так. Разворачиваем вязание и продолжаем вязать дальше. Вам останется связать только 2 ряда. Итак, я провязала 7 ряд. В 7 ряду у нас получилось 13 столбиков без накида. Далее мы уже прибавление делать не будем. И смотрите, как мы вяжем. В конце каждого ряда также мы делаем 2 соединительных столбика. Но начинать ряд мы будем не с той петли, с которой мы начинали, а начинали мы с той петли, где мы делали первый соединительный столбик. А будем начинать со следующей петли. Вот он. Вот она. Вот с этой петли мы всегда сейчас и будем начинать ряды. И вяжем 8 ряд столбиками без накида. И в 8 ряду у нас также останется то количество столбиков без накида, которое у нас было и в 7 ряду. То есть 8 ряд мы будем вязать из 13 столбиков без накида. И последний 13 столбик без накида. Далее также мы делаем 2 соединительных столбика. Один в одну петлю и следующий в другую. Провязали 8 ряд. Дальше будем вязать 9 ряд. 9 ряд также мы будем начинать вязать с той петли, где мы провязывали последний 13 столбик без накида. Вот эта петля. И с этой петли будем начинать. То есть таким образом у нас прибавления уже не будут в рядах. И в 9 ряду у нас также получится 13 столбиков без накида. И давайте провяжем так самостоятельно до 12 ряда включительно. Далее мы с вами уже встретимся. И запомните, что количество столбиков без накида у нас не меняется. В каждом ряду у нас получится по 13 столбиков без накида.
Довязала я 12 ряд до конца. Вот что у нас получилось. И далее в конце 12 ряда мы делаем только один соединительный столбик за одну стенку петли. Сделали. Дальше мы будем вязать язычок. Язычок у нас будет состоять из 6 рядов по 13 столбиков без накида. Итак, теперь в конце всех рядов мы уже не будем делать 2 соединительных столбика. Итак, вяжем 13 столбиков без накида. Довязали. А дальше мы делаем одну воздушную петлю, разворачиваем вязание и будем начинать вязать с самой первой петли. Вяжем также столбики без накида. 13 столбиков без накида. Я уже буду считать ряды, которые у нас идут на язычок. С первого ряда, получается, это у нас уже второй ряд. Довязываем. Довязали 13 столбик. Далее делаем одну воздушную петлю, разворачиваем вязание и будем вязать третий ряд язычка. Начинаем вязать с самой первой петли, также 13 столбиков без накида. И давайте провяжем самостоятельно этот ряд, и нам останется провязать еще 3 ряда. И всего на язычок у нас уйдет 6 рядов по 13 столбиков без накида. Довязала я язычок. И вот что у нас получилось. Далее делаем одну воздушную петлю и отрезаем нить. Ниточку эту потом прячем на изнаночную сторону. Итак, дальше мы будем вязать боковые стороны, заднюю часть и обвязывать мыс. Находим то место, где мы закончили вязать мыс и отсчитываем 4 петли влево. 1, 2, 3, 4. И с вот этой вот полупетли, четвертой, мы начнем вязать. Протягиваем нить. Кончик нити мы потом спрячем по ходу вязания. Набираем 2 воздушные петли. И дальше вяжем столбики без накида за одну стенку петли, которая у нас осталась после того, как мы провязали мыс. И так вяжем столбики без накида. Ниточку прячем. И так провязываем столбики без накида вот до этого места. Далее я уже вам покажу, как вязать дальше. Довязала я до того места, где у нас заканчивается мыс. Провязали последнюю полупетлю. И у нас осталось от этой петли до этой всего 32 петли. И эти 32 петли я поделю таким образом. Буду вязать 8 столбиков без накида, 1 полустолбик с накидом, 14 столбиков с накидом, 1 полустолбик с накидом и 8 столбиков без накида. Итак, и здесь провяжем 3 столбика без накида далее. И давайте начнем вязать. Как я уже и говорила, вяжем 8 столбиков без накида. И последний 8 столбик без накида. Провязали. Так, все правильно. Дальше вяжем 1 полустолбик с накидом. Делаем накид
и протягиваем рабочую нить через все 3 петли. Сделали. Дальше вяжем 14 столбиков с накидом. И давайте провяжем все 14 столбиков с накидом самостоятельно. 14 столбиков с накидом я провязала. Далее вяжем 1 полустолбик с накидом, делаем накид и провязываем через все 3 петли. Провязали. Дальше вяжем 8 столбиков без накида. Вот эту нить мы прячем также по ходу вязания. Так, последний 8 столбик без накида. И дальше вяжем еще 3 столбика без накида за одну стенку петли. 3. Довязали. Дальше делаем соединительный столбик во вторую воздушную петлю подъема. Итак, провязали. Далее мы уже будем вывязывать отверстия для шнурка таким образом. Набираем 2 воздушные петли подъема, мы их будем считать за один столбик без накида. Разворачиваем вязание и начинаем вязать со следующей петли. Вяжем еще 7 столбиков без накида. Провязали. Дальше мы делаем одну воздушную петлю, разворачиваем вязание и будем вязать в самую первую петлю один полустолбик с накидом. Через 3 петли провязываем. Далее вяжем в следующую петлю 1 столбик с накидом. Дальше вяжем одну воздушную петлю. Одну петлю мы пропускаем и начинаем вязать столбик с накидом со следующей петли. Вяжем 1 столбик с накидом, далее в следующую 2 столбик с накидом. Дальше снова делаем одну воздушную петлю. Одну петлю мы пропускаем и в следующую вяжем 1 столбик с накидом. Дальше вяжем 1 полустолбик с накидом во вторую воздушную петлю подъема. Через 3 петли протягиваем. Отверстия у нас готовы. Вот такие отверстия для шнурочков у нас получились. Далее мы делаем еще одну петлю и отрезаем нить. Далее мы будем вывязывать отверстие для шнурка на противоположной стороне. Отсчитываем уже от того места, где мы закончили вязать мыс. 4 петли мы отсчитываем вправо и 4 петли мы отсчитываем влево. И вот именно от этой петли мы начнем вязать. Так. Протягиваем нить. Набираем 2 воздушные петли подъема. И также мы вяжем 7 столбиков без накида. Обязательно смотрите, чтобы этот ряд
был у нас изнаночный. Вяжем с изнаночной стороны, не с лицевой. Итак, довязали. Далее делаем одну воздушную петлю, разворачиваем вязание и будем вязать все так же, как и вязали изначально с той стороны. В первую петлю вяжем 1 полустолбик с накидом, далее 1 столбик с накидом, 1 воздушная петля, одну петлю мы пропускаем, со следующей начинаем вязать столбик с накидом. 1 столбик с накидом и в следующую петлю 2 столбик с накидом. Далее снова делаем одну воздушную петлю, одну петлю пропускаем, со следующей вяжем столбик с накидом и в последнюю петлю вяжем 1 полустолбик с накидом. Получается, вяжем во вторую воздушную петлю подъема 1 полустолбик с накидом. Довязали. Далее еще одну петельку и отрезаем нить. Так, все, отверстия для шнурков у нас готовы. Эти ниточки мы потом спрячем, когда будем обвязывать. Дальше мы будем обвязывать отверстие для шнурка и заднюю часть. Начнем мы обвязку вот с этой петли. Протягиваем нить. Делаем одну воздушную петлю. И в эту же петлю мы будем вязать 1 столбик без накида. Провязали. Дальше в боковую стеночку вяжем 1 столбик без накида. Все нити прячем по ходу вязания, чтобы они у нас не торчали. Так, провязали. И дальше уже в петли начинаем вязать столбики без накида. Дальше столбик без накида вяжем под воздушную петлю. Дальше снова в петли. Под воздушную петлю и дальше в петли. Так, дальше спускаемся ниже. В боковую сторону вяжем 1 столбик без накида. Уже вот эту ниточку прячем по ходу вязания. Так. И еще столбик без накида в то место, где мы начинали вязать вот эту часть для отверстия для шнурков. Провязали. И вот что у нас получается. Итак, дальше вяжем 4 столбика без накида. Ниточку прячем по ходу вязания. И 4 столбик без накида. Дальше мы будем вязать так, как мы вязали на пятке в предыдущем ряду. Вяжем 1 полустолбик с накидом. Протягиваем рабочую нить через 3 петли. И дальше вяжем 14 столбиков с накидом. Давайте провяжем самостоятельно. Провязали 14 столбиков с накидом. Далее вяжем 1 полустолбик с накидом. Провязали.
Дальше вяжем 4 столбика без накида. 3, 4. Пятый столбик без накида вяжем вот в уголочек. Дальше вяжем столбик без накида в стеночку вот сюда, в боковую. И провязываем все так же, как мы провязывали и с этой стороны. Нить вот эту прячем, вот так вот ее кладем и прячем по ходу вязания. Давайте провяжем самостоятельно. Здесь уже ничего сложного нету. Итак, закончили мы обвязку. Далее приступаем к той части, я бы назвала это украшение для мокасинчика. Будем также обвязывать столбиками, соединительными столбиками, как бы прошивать вот эту вот часть боковую. Давайте начнем. Я беру нить того же цвета, что вязала и мы спинетки. Делаем начальную петлю и дальше будем вязать с изнаночной стороны. Протягиваем начальную петлю, протягиваем вместе с узелком, чтобы на лицевой части у нас никаких узелков не было. И дальше мы начинаем вязать соединительные столбики, заводя крючок в каждую петлю. И вот таким образом прошиваем. На лицевой стороне у нас получились вот такие стежочки. И так вяжем мы соединительные столбики до вот этого места, до вот этой петли. Потом мы с вами уже встретимся. Соединительные столбики я уже провязала. Далее смотрите, что мы делаем. Достаем немножко петлю, достаем вот эту рабочую нить и ее мы отрезаем. Получается, и эта ниточка у нас оказалась на изнаночной стороне. На лицевой стороне у нас просто виден шовчик. Далее мы делаем еще одну петлю для закрепления и затягиваем. Эти нити мы потом спрячем. И вот уже мокасинчик у нас почти готов. Осталось связать язычок на пятки и связать шнурки. Вот и все. Ну и кто будет вставлять люверсы, ставить люверсы. Язычок, который будет у нас на пятке, вяжется совсем просто. Делаем начальную петлю, набираем 8 воздушных петель. Итак, набрали. Далее одну петлю пропускаем и со второй начинаем вязать столбики без накида. 7 столбиков без накида. И последний столбик, 7 без накида. Первый ряд провязали. Далее делаем одну воздушную петлю, разворачиваем вязание и также вяжем с самой первой петли столбики без накида. И во втором ряду у нас также получится 7 столбиков без накида. И вяжем таким образом. Это у нас получается второй ряд. И нам нужно провязать еще 8 рядов. Всего для язычка нам нужно 10 рядов по 7 столбиков без накида. Второй ряд довязали. Дальше также делаем одну воздушную петлю, разворачиваем вязание и вяжем. И давайте провяжем самостоятельно. 10 рядов по 7 столбиков без накида я провязала. Ниточку оставляем подлиннее, чтобы потом мы смогли пришить язычок к задней части мокасинчика.
И сейчас мы будем пришивать вот этот язычок. Я пришиваю его, можно сказать, на глаз. Можно, конечно, отсчитать петли и все высчитать ровненько. Но оно и так получается ровно. И дальше я начинаю пришивать этой же одной нитью сразу две стороны язычка. И давайте пришьем самостоятельно. Немножко все-таки я так подумала, покажу, как я пришиваю, потому что у многих возникают вопросы, как пришить. Вот таким образом. Сразу две стеночки я пришиваю. Так. У нас уже будет последняя петля. Так вот, смотрите, мы пришили. И вот что у нас получается. Далее нам осталось сделать узелок для закрепления и спрятать ниточку. Язычок на задней части мы пришили, осталось связать нам шнурочки. Шнурки я вяжу просто воздушными петлями, потому что, на мой взгляд, сюда к этим мокасинчикам больше подходит тонкий шнурок. И сейчас я ставлю люверсы и покажу пинетку в готовом виде. Если у вас нету люверсов, можно оставить и так. И вот такие пинетки-мокасинчики у нас получились. А у меня на этом все. Я надеюсь, это видео было для вас полезным. Не забывайте ставить пальчик вверх, чтобы не потерять его, а также подписываться на канал. Впереди еще много интересных мастер-классов. А также вы можете зайти в плейлист пинетки и посмотреть уже готовые видео мастер-классы. А я всем желаю творческих успехов и до новой встречи в новом видео. Пока!